Привет, дорогие друзья! Снова с вами Человек Леса Z. Сегодня у меня поход с ночевкой в лес. Как видите, сзади меня находится лес. Он тут кругом. Приехал я на свою любимую станцию Михалки. И сейчас думаю, в какую сторону идти. Или туда, или туда. Если пойду туда далеко, там связь плохая. Сюда пойду, тут связь получше. Поэтому решил, пойду туда. Ну что, вперед! Пойду по лесу, сейчас буду что-нибудь снимать интересное. Сегодня погода супер. Морозик где-то градусов 8-9. Солнце светит, ветерок, ну небольшой ветерок, но в лесу его, я думаю, не будет. Ну что, друзья, вперед, пошли. Ну вот, друзья, я пришел в лес, иду. Фух, даже жарковато как-то. Ну, нормально. Лес, видите, какой красивый. Вообще здорово. Красотень какая. Наконец-то осуществилась моя мечта. Я вот иду потихонечку, чтобы все заснять. Сейчас буду искать место. Так. Вот это молодняк. А дальше идет уже сосновый бор. Сейчас мы найдем какое-нибудь место. Может быть, даже то место, когда я уже сюда ходил грибы собирать. Так. Вот, кажется, знакомый муравейник. Другой быть не может. Так. И где-то здесь было такое хорошее местечко. Так, а где оно? Вот я его прошел уже. Ладно, друзья, я найду место, потом уже включусь. Сейчас еще раз вам панораму леса покажу. Правда, красиво как. Ну вот тут, дорогие друзья, я и расположусь сейчас. Взял с собой треногу для того, чтобы котелок подвесить, чтобы сварить что-нибудь. Значит, тут я уже был по осени раза два, наверное. Вот тут есть где посидеть. Сейчас займусь обустройством лагеря, то есть соберу дров, очищу тут места, положу себе сидушку. Ну и костер, наверное, вот тут буду распаливать. Сейчас все вымерзло. Тут сосновые ветки, я думаю, что костер будет хорошо гореть. Сегодня у меня в планах сварить суп и запечь наконец-таки перец, который я говорил, вместе с яйцами. Ну, потихоньку будем с вами разговаривать, обживаться тут и до утра что-то будем думать, чем заняться. Ну что, дорогие друзья, буду приступать к работе. Фу, друзья. Ну, наконец-то я немножко расположился. Вот, начал уже дрова заготавливать. Там вот нашел несколько хороших сушин. Надо их обрезать. Ну, костер пускай хотя бы угли пока будут, друзья. Значит, с собой у меня подарок, который я вам уже говорил. Это кружка моя. Ну и первый раз в сезоне одел вот эти бахилы. Ну, что вам сказать, друзья. Очень я ими доволен, очень. Я их затянул, они плотно на ноге. С самой ступни очень свободно, хорошо. То есть можно даже еще шерстяной носок одевать. Я их взял с собой на всякий случай. Сейчас температура где-то минус 8. Ночью обещают 7-10. Ну нормально. Минус 7-10. Значит, мой рюкзак, палатку поставил. Котелок с треногой. Буду варить супчик и буду делать, когда угли уже образуются, буду делать... запекать в фольге, как делал мой друг Серега из лесу. Перец, внутри яйца взболтаю, нарежу туда колбаски, заверну это все в фольгу и положу все уже в угли. Так, ну, как всегда, взял с собой салатик очень вкусный, называется морская капуста. Люблю я морскую капусту, друзья. Вообще морепродукты. Очень люблю. Так, что касается живности в лесу. Пока ничего не видел. Какие-то птички пищат, но очень много следов зайцев. Следов зайцев, мышек и белок. Ну и видел следы лисички. Такая вереница, цепочки. Видно, что-то раскапывало там в нескольких местах. Так мышковало, наверное. Мышек видела. Потому что лисы идут следы. Мышиные следы и рядом что-то раскопано. Ну, под снегом видно еще, вот я место, когда для палатки убирал, мох мягкий еще. Земля еще не промерзла. Так что лисичка может еще мышковать. Вот, а мы будем скоро есть. Так,
Погода супер, ребят. Вообще классно. Сейчас, наверное, попью чай. Сахара с собой не брал. Попью чай. Возьму зеленых веточек, нарву и сосновый чай попью. Полезно, говорят. Будем пробовать. Ну и будем дальше снимать что-то интересное. Будем с вами разговаривать. Есть у меня одна тема, которую я хочу осуществить в ближайшее время. Но об этом всем попозже. Так. Пойду, друзья, заготовлю еще дров. Ну вот, друзья, немножко подкрепился. Взял с собой, купил в магазине дешевую колбаску вареную. И вот такой салатик у меня. Кстати, вот, друзья, хорошая деревянная ложечка из дуба. В чехольчике подарок моего товарища. Сказал: Серега, вспоминай обо мне, когда пойдешь в поход. Значит, что касается этих. Отлично себя они зарекомендовали. Мне уже они нравятся. Костерчик у меня потихоньку горит. Сейчас разгорится. Мне нужны углей побольше. И буду делать супчик потом. Ну вот у меня колбаска, это супчик есть и перец. 4 яйца. Значит, это у меня, это, ребята, это не пиво. Пиво я не пью. Это у меня квас. Наш лидский квас. Очень замечательный квас. Все его хвалят. И я его с удовольствием тоже пью. Замечательный квас. Так. Это чтобы вы не думали, что это пиво. Значит, в планах у меня еще есть такая мысль. У нас тут рядом с Мозырем есть деревня Каменка. Там находится родник. Туда постоянно ездят молодожены. Значит, набирают воду, там мостик, замочки. Всякое такое делают. И там находится Красное болото. Это считается аномальной зоной по одним источникам. Я смотрел, значит, в журнале «Космопоиск». Это журнал российский, вернее, не журнал, а по СНГ это сборник аномальных мест в СНГ. И там есть около 30 мест аномальных в Белоруссии. Где-то привидение, где-то себя природа не так ведет, где-то что-то, какие-то физические явления происходят и так далее. И вот одно у нас тут рядом, и я хочу туда съездить, переночевать. Значит, там есть привидение, как говорят. Привидение — это маленькая девочка с очень-очень голубыми глазами, которая предлагает всем ягодки, волчьи ягоды. Много случаев было, но по одним источникам говорится, что это действительно так, по другим источникам говорится, что это фейк. Поэтому я, ваш покорный слуга, поеду туда, может быть, на следующей неделе. Хочу там переночевать на этом болоте, называется это место Красное болото. Хочу там переночевать, возьму с собой товарища, и мы посмотрим, на самом деле, есть ли там привидение или нет. Может, встретим, а может и нет. Но сам факт, что мы туда обязательно поедем и посмотрим. Мне такие места очень интересны. Только что подходили ко мне вот тут лесники, валят они сухостой. Вот, попросил у них 2 пенька. Они сказали, чуть попозже подойди, мне 2 пенька сухих они отрежут. Это для того, чтобы сделать миниатюрный стол. То есть на одном что-то положить, допустим, вот эту тарелочку, на другом поставить газовую горелку, чаек сделать и так далее. Значит, чай я буду делать, естественно, на газовой горелке, а суп, естественно, на огне сделаю. На костре, потому что вы просите, дорогие друзья, что-нибудь на костре приготовить, но я не буду сейчас извращаться, просто сделаю суп. У меня есть суп Галина Бланка, я туда подрежу немножко колбаски, чтобы он такой погуще был, с мяском. Ну и, как говорится, будем пробовать. Так, что еще? Зайчика видел, буквально вот отошел, и вот он как сиганул почему-то от меня в сторону лесников. Наверное, лесники ему морковку, наверное, принесли, там угощают. Птичек никаких не слышно, солнце светит, небо светлое. Я чувствую, что немножко подстыл, горлышко побаливает немножко, и нос немножко забит. Но это ничего страшного, сейчас я думаю, что свежий воздух и чай из сосновых веточек мне поможет. Потому что, ребята, дома сидеть, не то, что мне охота, а я знаю, что мне на природе будет лучше. Главное, чтобы не замерзнуть ночью, но я приготовился конкретно. Поэтому я думаю, что ночью все будет хорошо, все тепло будет. И неважно, какая ночью будет температура. Я очень ждал этого похода, очень ждал. Очень ждал, что будет мороз, снег. Именно в такое время мне нравится ходить в походы. Значит, все вы знаете новые правила Ютуба. Насчет того 4000 часов просмотров. Еще надо плюс до 20 февраля 1000 подписчиков.
Ну, с просмотрами у меня проблем нету, а с подписчиками, ну, у меня там, сколько сейчас, вот я уходил из дома, было 930. Я думаю, до 20 февраля я еще 70 подписчиков в любом случае наберу. Так что, друзья, если можете, поддержите меня своими лайками, своими подписками. Мне это очень важно. Хочу, чтобы меня много людей смотрели, чтобы писали побольше комментариев. Я со своей стороны обещаю, дорогие друзья, что буду стараться отвечать на все комментарии. Иногда я прихожу с работы, после дневной смены, прихожу в 9 часов вечера, потому что смены длятся у меня по 12 часов, и приходит столько много комментариев, там по 30, по 25, там бывает по 40. И я вот пока на все не отвечу, я спать не ложусь. Бывает то, что ложусь в час ночи, и, честно говоря, друзья, не высыпаюсь. Ну да ладно. Что это было? Ага. Снег упал. Ясно. Так что буду стараться всегда отвечать на все комментарии. По крайней мере, если что, буду ставить сердечко или вот так. Всем вам передаю, дорогие мои подписчики, спасибо за то, что вы у меня есть. Спасибо за ваши комментарии, за то, что вы от меня не отписываетесь, смотрите мои видео. Но я со своей стороны буду стараться видео делать более интересными, более насыщенными. Принес я 2 чурбана таких вот. И видите, как удачно расположил. Здесь у меня музыка, здесь у меня плитка. Так, и не надо говорить, что в лесу музыку нельзя слушать. Нужно слушать лес. Да сколько его слушать можно уже? Это весной хорошо, когда птички поют, а сейчас вот скучно когда. Позвонил сейчас одному своему товарищу, может подъедет сегодня. Ну, как обычно, говорит, я сниматься не буду. Ну, пускай подъезжает, я снимать его не буду, если что. Скоро должен поезд бы пойти, где-то часа через 2. Поэтому жду, надеюсь, одному скучно. Кому не позвоню, все, мол, типа дурак, что идешь в такую погоду. Вот, поэтому я один. Ну, а тот человек, его зовут Александр, он, если может, он приедет. Да, он да. Хотя он не походник, но он любитель вот отдыха на природе. И он, в принципе, мне сказал, что ему все равно, какая погода. Главное, чтобы было тепло, чтобы был костер и было что пожрать. Также многие тролли или вообще те люди, которые издеваются надо мной по поводу моего веса, то, что я толстый или так далее, говорят, ну вот что ты приходишь на природу, и вот ты там жрешь. Ну, извините, друзья. Что ж, голодным сидеть? Сидеть вот так вот, руки сложить и рассказывать вам какие-то сказки, ведь так же тоже не подойдет. Поэтому надо, конечно, кушать, что-то приготовить. Я бы не сказал, что я много тут ем. Мне этого супца хватит, еще и замерзнет до утра. Вот. А на утро у меня есть чай, я утром уже, наверное, пить не буду. А вот есть у меня пакетик такой, крем-суп с сухариками. Я думаю, что его закинуть утром перед отъездом, это будет замечательно. Ну, костерчик все, угли там уже есть. Потихонечку, потихонечку. Я сейчас его сильно не полю, чтобы оставить, когда стемнеет. Чтобы уже когда солнце зайдет за горизонт, похолодает, и тогда уже буду накладывать побольше и потолще ветки, чтобы... Вот у меня тут есть собранные. Мне часа на 2, я больше сидеть не буду в темноте, потом лягу спать, естественно. Мне уже костер, в принципе, не нужен будет. Вот слышите, поезд идет тут недалеко. С детства люблю вот шум поездов. Поэтому... Сейчас. Кваску еще попью. Вот. В общем, вот так. Посмотрите, нормально, да, расположился? Ну, а теперь пора готовить супчик. Чем мы сейчас и займемся. Так, ну что, вода уже закипела. Теперь делаем так. И наш супчик. Сюда. Все. Все, через минут 15 будет супчик готов у нас. Так. А сейчас буду делать перчик, подготавливать. Отлично будет. Все. Так, пойду, друзья, делать перчик, подготавливать. Сейчас я это все сниму вам на видео. Итак, друзья, сейчас мы с вами сделаем перец, подготовим к запеканию.
Так, нам нужен ножик. Сейчас мы его возьмем. Оба. И отрежем вот эту шляпку. Аккуратненько. Оба. Так. Нам это не надо. Это тоже. Даже можно вот так срезать. Так, внутри мы эти перегородочки все уберем. Стало немножко холодать, друзья. Это нормально. Так, все. Перец мы очистили внутри. Вот он у нас чистенький. Теперь что делаем? Теперь берем яйца. У меня есть 2 тарелочки. Сейчас возьмем вторую. И разобьем сюда наши яйца. Молодецкие. Так. Я не знаю сколько, но я думаю, что 3 яйца по-любому надо будет. Так. Давайте так и будем делать. Так, яйца мы положим пока в карман. Так. Возьмем нож и вот так. Оба. Скорлупки сразу в костер. Оба. Костер. Так, супчик у меня уже кипит. Это очень радует меня. И все. Так. Сейчас, друзья, сюда нарежем колбаски. Так, а где у меня колбаска была? Так, куда-то я ее дел. Так. Ой, упала моя колбаска. О, даже с веточками. Так, ну ладно. Мы сейчас отрежем небольшой кусочек. Точнее, большой. И так, сюда положим пока. И нарежем его небольшими кусочками. Вот так вот. Готово. Этот потом съедим. Теперь возьмем ложку. Все это смешаем. И к приезду моего товарища у нас будет отличная закуска. Так. Может, это мало будет? Так. Вот, посмотрите, ребята. Все очень просто. Все здорово. Так. Выливаем в наш перчик. Замечательно получилось. Перчик почти весь полный. Но мы добавим туда немножко. Вот у меня есть вот нарезанные. Еще колбаски добавим туда. Пускай будут кусочки большие. Я думаю, от этого хуже не будет. Вот. Отлично. Я уже заранее перчик внутри посолил. Так, теперь мы накрываем нашей вот этой шляпкой. Вот. И осталось что? Сейчас я его поставлю. Аккуратненько. Вот, он стоит. Теперь нам надо... Руки немножко подмерзают, друзья. И сейчас мы его в фольгу. И когда у нас супчик будет готов, мы его, этот перчик, так, аккуратно, аккуратно. Тут еще я смотрю один слой. Так. Вот я скрутил ее. Вот этого, наверное, не надо было делать. Ладно. Все отлично. Вот. Вот у нас такой кусок фольги. Естественно, перчик мы поставим посередине. Даже вот так вот. Закроем его. Так хорошенько.
И, наверное, еще вторым слоем обернем вот так. Вот так вот сделаем. Вот, друзья, что у нас получилось. И вот эту красоту мы будем запекать на огне. Но пока мы ее поставим в сторонку, потому что у нас еще суп не готов. Как только супец у нас сделается, мы сразу поставим наш перчик. А потом посмотрим, какая вкуснятина получилась. Пока его поставим сюда в снежок. Вот, пускай стоит. Ну, а я продолжаю сидеть, отдыхать и слушать музыку. Ну вот, друзья, как говорится, обустроился. Супчик кипит. Перчик ждет своего времени. Все у меня нормально здесь. Вот сижу здесь. Когда снимаю, сижу здесь. То есть у меня тут сразу два места, где можно сидеть. 3 яйца я использовал, одно осталось. Не знаю, что с ним даже делать. Может, просто запечь его с картошкой. Есть у меня несколько картошин. И вот такая вокруг красота. И тишина. Настало время, друзья, снимать наш супчик. Он уже готов. Я его сделал погуще. О, как пар-то идет-то. Так. Поставим его сюда. И сейчас я во вторую тарелочку наложу себе супчика горяченького. И у меня еще дрова есть. Вот. Доложу. И тренога пусть стоит. Ничего страшного с ней не будет. Вот слышите, снег падает сверху. Прямо на палатку. Здорово. Ночью будет меня пугать. Плиточка у меня здесь. Для того, чтобы чай скипятить. Попозже уже скипячу чай. Ну а перец у меня до сих пор еще лежит, друзья. Пускай лежит до тех пор, пока у меня еще угли. Углей у меня еще, честно говоря, маловато. Маловато. Ну ничего страшного. Главное, супчик есть. Сейчас будем наливать супчик. Сейчас поставлю в штатив. Камеру. Так. Все видно. Так, теперь попробую в эту тарелочку. Даже не так, а вот так. Как-то вот так даже. О, у нас получилось даже достаточно. Так, куда же его положить-то пока? Возле костра положу ее. Вот. И вот такой супец у нас получился. Замечательно. Так, фонарь это можно снять, он мне только мешает пока. О, горяченький, это здорово. Ой. Ну, остывает, конечно, все быстро, но морозик на улице, ребят. Так. Что может быть лучше горячего на природе, да еще когда минусовая температура? Пускай немножко остынет, уж сильно горячий, ребят. А я тем временем скажу еще, принесу несколько полен, для того, чтобы и костер горел, и чтобы теплее было, и чтобы... Вот наш перчик до сих пор стоит еще здесь. Я жду, чтобы он только не замерз. Все, жду его попробовать, что это получится. Ну, знаю, что получится очень вкусно. По-другому не может быть, друзья. Вот прошло 2 часа, как я сказал, когда мой друг должен подъехать. Что-то его нет пока и не звонят. Ну и что, будем ждать дальше. Взял я сегодня с собой все, что хотел. Так, это опять моя падает миска. Тут у меня морская капуста, салат, уже почти весь замерз. Сейчас тарелочку поближе подставлю туда, чтобы отогрелось немножко. Салатик надо доесть по-любому. Я морскую капусту очень люблю.
Все, друзья, поел я супчика. У меня он еще осталось очень много. Вот. Сейчас сделаю чай и буду готовиться ко сну. Товарищ мой что-то не звонит. Ну, осталось еще, наверное, минут 15. Если через 15 минут не придет, значит уже все. Костер у меня горит. Все у меня на мази. Ветра нет вообще абсолютно. Дрова я запас. Тепло у меня будет, я точно знаю. Только супчик этот вот, наверное, все-таки я его еще подогрею и чуть попозже доем. Я только что вытащил из вот это вот. Сейчас мы его повернем. С одной стороны он где-то поджарился, а с другой стороны нет. Все, друзья, я иду спать. Так, вот моя палаточка. Вот. Захожу сюда, чтобы никто не подумал потом, что я еду домой. Вот у меня тут все постелено. Все, друзья, спокойной ночи. Доброе утро, дорогие друзья. Сейчас 8 часов. Я встал. Ночь прошла нормально. Просыпался раза два. А так все хорошо. Но, честно говоря, на улице, я думал, будет намного теплее, как обещали синоптики, 0 градусов. Нифига. Как я говорил, сказка для взрослых. Сейчас, наверное, еще холоднее, чем было вчера вечером. Потому что руки отмерзли, кончики пальцев. Вот видите, сейчас только рассвет, еще вот небо еще такое синее. Ну, тоже видно будет сегодня солнечный день, потому что видно вот там зарево такое. Вот решил я супчика себе сделать. И вот посмотрите, вот газовую грелочку включил, чтобы руки тоже греть. И немножко баллон, чтобы не подзамерзал. Вот так вот. Ну и мою титановую кружечку эту поставил, которую мне подарили. Сейчас включу свет, посмотрите, разница какая, когда со светом. Ну, там видите все. Водичка у меня еще осталась. Штатив стоит. Костер, видите, полностью потух. За ночь я его не подкидывал, мне не нужен был. Когда уснул, он еще хорошо горел. Вот. Ну, честно говоря, ребят, я бы еще поспал. Вот, ждем, пока закипит наша водичка. Решил все-таки чай не пить, а попить такое что-нибудь погуще. Так, вот такая красота в лесу и тишина, полностью тишина. Вообще ночь была тихая. Никто меня не тревожил. Никому я нафиг тут не нужен был. Отличная погодка сегодня. Отличная. Ну, в смысле того, что, друзья, будет солнце опять. Будет
Вот ветра нет, тоже это замечательно. Но только что мороз покрепче, конечно. Сейчас, наверное, он может быть в городе поменьше, но тут вот, я не знаю, ощущается как будто минус где-то 15, вот так, минус 12-15, это точно. Еще раз всем доброе утро, друзья. Ну вот, я перекусил, сполоснул кружечку свою эту титановую. Очень удобно мне. Ну, я уже сколько раз говорил, что очень неудобно пользоваться, куда ж деться, если оно так и есть. Так, теперь будем собираться. Как видите, я все сложил уже, палатку, все. Все, вот у меня палатку в чехол. Если бы сложил в чехол палатку, она бы у меня не поместилась в рюкзак. Поэтому я ее просто аккуратно свернул. Ну, это очень неудобно делать, но что, приходится. Так. А дуги вот сразу в бок ставил их, вот они тут. Они не очень длинные секции, поэтому помещаются. Кстати, вот забыл показать, вот эта кружечка титановая шла вот в таком чехольчике. Вот. Такой мягенький, удобненький. Вот. Ну, осталось только положить плитку. Вот, кстати, ложку, которую мне подарили. Вот тоже чехольчик в ней. Вот такая деревянная ложка из дуба. Написано: всего хорошего. Вот такая ложечка. Теперь я обрастаю потихоньку подарками. Так, сейчас мы ее... Кстати, я вот когда утром проснулся, снимал, еще было так, сумерки. И вот та вот сейчас красная-красная, сейчас сниму, разгорается восход такой красный, такой красивый, давно такого не видел. Ох, тяжелая зараза. Так. Ну, осталось пауэрбанк я возьму в карман на всякий случай, может по дороге что-то засниму. Разряд очень сильный, батарея идет. На улице холодно. Так, ну бокс этот, наверное, тоже в карман возьму. Осталось только плитку положить аккуратно. Так, все ли я взял, все ли. Так. Так, теперь... Ну, вот такой вот у меня поход получился. Сам себе доказал, что вполне можно ночевать при температуре минус 10 и ниже. И оставаться здоровым, невредимым и не замерзшим. Так. Ну, сейчас еще поснимаем лес немножко по дороге. Вроде бы все, друзья. Так. Ну, что касается этих бахил. Ну что, друзья, запас них есть. Под шерстяные носки еще одеть можно. Не то чтобы ноги подмерзали ночью, но, знаете, дискомфорт был небольшой такой. Ну, когда двигаешься в них, то да. Когда сидишь вначале, тоже, да, возле костра. Но все-таки надо при температуре минус 10, минус 15, надо подевать еще носочки пододевать. Тогда будет вообще классно. А так они замечательные. Мне нравятся. Так. Ну что, друзья, потихоньку пойду. Иду уже в сторону станции. Сейчас еще через лес тут пройду. Сейчас скажу вам последнее слово, так сказать, перед окончанием моего видео. Вот. В общем, отлично все прошло. Я доволен. Зарево такое и небо чистое. Следов заячьих даже вот, друзья, посмотреть. Вот следы заячьи есть тут полно. Осталось еще немного дойти. Пробираюсь сквозь этот лес. Ой, какая красота. Так вот. А тут, походу, аж заячья тропа даже. Интересно. Так. Зайчиков тут много. Вот такая красота здесь. Вот. Следов очень много, друзья. Так. Вот он, красивый зимний лес. Так. Фух. Сейчас приду на станцию, там водички попью. У меня-то вода осталась еще, но она со льдом. Боюсь, чтобы горло не прихватило. Так. О. Не люблю такой
пересеченную такую местность, особенно зимой. Так, ну что, друзья, буду выключаться. Ну вот, дорогие друзья, и подошло к концу мое путешествие с ночевкой в лес. Все, что я сделал, все хотел, доказал сам себе, что можно ночевать и довольно-таки комфортно при температуре минус 10 в палатке, без обогрева. Ну вот, в принципе, и все, друзья. Всем моим подписчикам большой привет. Спасибо за то, что поддержали меня лайками. Пишите мне комментарии. Подписывайтесь на мой канал. С вами был Человек Леса Z. Всем пока, друзья.